Петруха, иди ты нахуй. А что ты не кричишь? Олег! Воды! Цемента. Ебанулся. Ебать. По Гринпису. Да, Та ебаша, ты шо? это уже охуительно ебанули. То перелет. Ага. Ебать, вообще понты. Ебать, пилять. Что там тачки, холодильник? Валить надо нахуй. Да по-любому, ты шо, да? Я ебать. Ебать, так это через нас перелетело, прикинь. Алло. Та шо возле этого завода Чикагова металлургического ебануло. Да, вон, все в дыму там вообще возле Гринписа. А вот еще один дымок. Шо там? Шо там? Продуваем его. А ну ясно, хоть куда уже дальше, блядь. Да подожди, да. Подожди. Да, я засниму. Не каждый день. Наши люди так делают, согласись.